Напоминаю, дамы и господа, качайте мобильное приложение Триколор Кино и ТВ, смотрите бои «Стрелка» в лучшем формате, весь архив, а также все новые турниры. Поехали! Парень уже выступал на нашем турнире трижды, правильно? Примерно так я уже. Дважды уже был в нокауте. Один раз точно. Ты как себя чувствуешь, нормально? Да, отлично себя чувствую. Вот, пришел скрасить свои будние дни. Вот, сюда уже как на пикник прихожу. Вас знаю, вы меня узнаете. Береги себя тут. Очень приятно. Давай, прозвище какое? Вот, мне понравилось в прошлый раз, как вы меня назвали, нокаут. Все, давай. Вот. Ну что, дамы и господа, справа нокаут, а слева мужик, который чешет свои стальные шары. Давай. Привет всем! Привет! Приятного просмотра! Прозвище какое будет? У тебя бандаж есть? Прозвище. Чехарек. Чехарек против нокаута. У тебя капа есть? Погнали. Бойцы на середину. Где Колян-то? Парни, помним про правила, слушаем моей команды, деремся честно. Пожали руки. По углам. Давай запустим всех сверху. Готов? Готов? Поехали! Все, запустим. Запускаешь? Горят. Игорь. Игорек. Ребят, заходите сюда, там посмотрите. Давайте еще трибуны. Идите прямо, запускай всех. Лицом смотри. Иди, заходите, давайте сюда. Идите, заходите, бои посмотрите, там, давайте. Отвечай. Да ты не груша, начинай отвечать. Руслан, ты его бери. Ударом иди. Да, конечно, что, забудешь? Падай, здесь. Живо, Бери его живо, голову, живо. она у него прокачана. Надо драться! Давай, Ох ты, какой красавчик! Вот это Зажми замок! Замок зажми, ноги Дайте возьмешь треугольник, замок зажми, ноги вытяни. У тебя капа выпала? Стоп. Диан, давай. Давай в свой угол. Жека, давай мне помогай. Я знаю, кого он мне напоминает. Кого именно? Легендарного Александра Резе. Где? Слева или справа? Как себя чувствуешь? Нормально? Водичка? Давай, кусай. Вниз. Ложись, на спину ложись. В гард залезай к нему. Ноги закрывай. Приготовились! Бой! Следующая пара готовится, парни. Кто следующий? Все готово. Красавцы. Заключительный будет, Глеб? Нет. Какой? Еще после этого два. Как два? Какой бой по счету? Это 10. Молодцы, молодцы. Давай, парни, работаем, давай. Печенку кидай. Пуз открыто, чук, давай, тащи его по печенку. Голова корпус. Бэм. Колено. Все, отлично, держи, давай. Не отворачиваемся! Давай ему ходи, давай ему пузо корпус дай ему. Стоп! Колено, На меня посмотри. Друг. Ты как себя чувствуешь вообще? Сюда, как себя Слава его отправил уже, Жека. Что такое сегодня? А? День недели какой сегодня? Если ты будешь так пропускать, я остановлю этот бой. Да? Я тебе последний шанс даю. В центр внимательно. Поехали. голова корпус.
Работай, работай, работай. Давай, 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 давай. Активнее защита! Стоп! Стоп, стоп, стоп. Бережем голову, давай, сюда. Слишком много ударов в Все, голову. встаю. Так нельзя. Да, какое начало? У меня 2 нокаута было, пушка перебила. Начало. Это может быть начало конца, может быть, просто. Не знаю, как вам, мне лично его голову жалко. Давай, погнали. Да, поэтому в этом бою у нас есть победитель. Давай пару слов, хороший бой. Ты в этот раз молодец, держался долго, насыщенно и хорошо попадал. Кушайте чеснок. Молодец, на, держи. Давай ты пару слов. Еще пару моментов. Почему чеснок-то? Потому что я в начале этой недели заболел так нормально. Нос, горло, кашель. Я как чеснока пахнул, но еще пару лимончиков целых. Нормально стало. Вот, и сейчас только кашель остался. Вот, переживал, что не смогу выступить на этой Молодец, неделе. хорошо выступил. Поправился, вот, все-таки получилось прийти. Молодец. Оппоненту спасибо, удар жесткий. Красавчик, давай, здоровья. Красавцы, пацаны. Тоже спасибо сопернику. Отличный поединок, отличная дыхалка. Давай, быстренько, От Франц. себя добавлю, не суйте пальцем в розетки. Все, спасибо. Давай, молодец, поаплодируйте ему, отличный парень. Поехали дальше, следующая пара.